друзей и гитары повода для грусти нет, настроение отличное. Свое лето в лагере «Патриот» юноармейцы проводят по уставу, но с элементами творчества. В этом помогает шестиструнный инструмент, подарок от главы региона ко Дню защиты детей. Это хорошее, доброе дело. Я очень рад, вот это все вещи, особенно для дарили. Вот, просто не уйти в дурные привычки, не уйти. Вот это вам будет помогать быть самим собой и радовать родителей своих, а в последующем и радовать республику нашу. Стать офицерами, ну, любая профессия, какая ни была, закалка, которая у вас есть, это не просто форма, красиво, все хорошо. Должно быть еще содержание там и вот здесь в душе. Вот, поэтому я хотел бы, вот увидел и обрадовался, что я могу позволить вот, до госдах. Приятное поощрение – это итог кропотливой работы. За 5 лет юноармейцы показали себя с лучшей стороны. Это и мероприятия патриотического направления, и даже самостоятельные поиски останков красноармейца. У нас была телетрансляция с Шойгу. Из всех регионов вышли только 7. Одна из них – это Ингушетия. Мы выступали третьему по счету, и вопрос Шойгу задавала именно я. Мне предоставилась такая честь. Я рассказала про то, что мы нашли красноармейца Алексея Герасименко, помогли его внуку Василию Герасименко, который обратился за помощью к юноармейскому отряду. Это было впервые такое, что сам отряд нашел человека, красноармейца Алексея Герасименко, и его инициалы нанесли на памятник, он был 100-й по счету. Почти как армия. Основная задача движения – начальная военная подготовка. Дети в безопасных условиях изучают оружие, военную технику и используют знания на практике. Например, стреляют на полигоне. Однако физическое развитие молодежи – это еще не все. В юнармии стремятся вызвать у ребят интерес к истории, географии России, ее народов и выдающихся ученых, полководцев и героев. Я очень рада, что есть такое движение, которое хоть как-то, я всегда им говорю, берите то, что вам полезно. Не нужно вам, оружие не нужно, военное дело нужно. Оставляем это, а берем рисование, пение, не знаю, все, что угодно. Строевая подготовка, основа безопасности и жизнедеятельности. Это все может в жизни пригодиться. По всей стране одновременно работают более 5000 различных военно-патриотических клубов и организаций. Юнармия соединила их воедино. У них есть свой флаг, эмблемы и даже гимн. В этом году юнармейцы отпраздновали свой первый юбилей – 5 лет. В честь круглой даты в подмосковном парке «Патриот» прошел Всероссийский форум «Дай-5», в котором участвовали более 500 целеустремленных ребят. Вы делаете очень многое для того, чтобы сохранить, сберечь и для вашего поколения, и для будущих поколений память о наших отцах, дедах, для вас прадедах, а те, кто верой и правдой служил нашему Отечеству, благодаря вам более 300 тысяч имен ветеранов, участников, победителей самой страшной войны прошлого столетия увековечены в дороге памяти. На форуме ребята не просто подвели итоги деятельности своей работы, но и приняли участие в мастер-классах, квестах и даже на курсах юных журналистов. Оценил программу и Амин Гаракоев. Он вместе с 4 коллегами представлял ингушское отделение. На подобных форумах ты узнаешь много новых людей, также дружишь с ними, вы делитесь опытом, можно так сказать. То, что они узнали, то, что узнали мы. И, если честно, этот форум пошел нам на пользу, потому что у нас были уроки в самом базе «Авангард». Нам показывали, есть костюм, защитный костюм, как его одевать, что делать при газовой атаке. Например, также медицинская подготовка. Этот год действительно выдался сложным, всему виной COVID-19 и ограничения. К слову о пандемии. Одной из первых, кто начал благотворительную акцию по раздаче масок, была Амина Цычоева. Девочка за несколько дней отшила 100 штук главного аксессуара. Был период пандемии, я решила сделать маски для людей. Маска очень дорого стоила, и сделала их, чтобы бесплатно раздавала их людям.
Одну из первых встреч в этом году с юноармейцами Махмуд Али Калиматов провел в администрации главы региона. Началось все с экскурсии и знакомства, а уже после за чашкой чая юноармейцы поделились своими результатами. Также рассказали о проводимой ими акции поддержки 14-летнего Степы Игнатенко из Амурской области, который получил травму шейного отдела, позвоночника. Поддержал юноармейцев и Махмуд Али Калиматов, который передал денежную сумму для ребят, а также пожелал скорейшего выздоровления. Уважаемый Махмуд Али Макшарипович, у нас онлайн-встреча со Степой из Амурской области. Мы бы хотели попросить вас сказать ему и другим детям, у которых проблемы со здоровьем, слова поддержки, которые мы ему обязательно передадим. Приятно, что у вас вот эта солидарность юноармейцев, она у вас распространяется не только на республику нашу, но и на другие областя, края. И вы собираете пожертвования, ну, которые возможно, да? Сколько вы можете, это естественно. Вот. И это очень благородно. Это очень по-дружески. Потому что чужой беды не бывает. По-человечески это очень важно. Значит, если вы пожертвования собираете, я, как глава, присоединяюсь. Хочу пожелать здоровья, самое главное, вот, чтобы родители терпение нашли, чтобы выздоровели их дети. Посещение ветеранов, сохранение мемориалов и обелисков, поднос вахты памятью вечного огня. Трудно переоценить работу юноармейцев. Ребята стараются на славу, оттого и получают хорошие результаты и приятные бонусы. Я недавно приехал с Всероссийского детского центра «Орленок». Мы там были в лагере Олимпийский. Нас там было около 11 ингушей. Мне там все очень понравилось. Там было круто. Я готов поехать туда снова. Если одни смогли выехать за пределы Ингушетии и отдохнуть, то другие времени зря не теряют. Так сказать, подрабатывают воспитателем в летнем лагере. Далия Медова вместе с подругой взялись за третью, самую послушную группу. Помимо развлекательных игр, девочка рассказывает о движении, совмещает приятное с полезным. Было один раз так, что они спрашивали, кто же эти, почему же у нас ходят мальчики и девочки в синей форме, а мальчики в красной. Но мы начали рассказывать про наши движения, они интересовались, спрашивали, как туда поступить, и некоторые уже хотели, кстати, поступить туда. Из 85 регионов России ингушское отделение находится в тройке лидеров по развитию юноармейского движения. За оказанную поддержку главным штабом юноармии было направлено благодарственное письмо на имя главы республики. В ходе послания Махмуд Али Калиматов отметил необходимость обеспечить дальнейшее совершенствование уже созданных центров подготовки граждан к военной службе и военно-патриотического воспитания. Для нас это как подарок, потому что есть, вроде бы, да, юноармия есть, но нет нормативно правовой базы, вот, которая бы это все подтверждала и на что мы могли бы опираться. Если сейчас эта концепция появится, которая объединит все вот эти вот организации, направления, и каждый будет знать, на что он может рассчитывать, то это, конечно, большой подарок. К примеру, возьмем Министерство спорта. У них есть парашютная вышка, у них есть ледовая арена, у них есть хоккейные команды. Если у нас будет документ, в котором будет прописано, что вот юноармейцы там имеют право раз в неделю или раз в месяц в такое-то время свое посещать, то, конечно, нам это будет намного легче. Талантливые и целеустремленные. Впереди у юноармейцев далеко идущие планы, а пока лето, время отдыхать и веселиться. Хава Гагиева, Магомед Белакиев, Новости 24.